Приехал порыбачить к Серегину на дачу. На подлещика в июле самый клёвый. Рыбку манкую повадил, навели садки приладил и заснул под ожидаемый улов. А рыба нынче стала вкусной, жадный, хитрый, непослушный. На крючке ее вовек не подсечешь. Но к моей ядреной каше на бойном клее нашем так пристань, что зубилом не собьешь. А речка вдаль бежит, тихо плещется, не осетр стопудовый мерещится. Пригревал, припекало, я очнулся как попало. В сапоге жужжала сонная пчела. Поплавок ушел под воду, леску в сторону поводит. Знать наживка, как всегда, не подвела. Я как мог собрался силой и давай тянуть удила. От нахлынувших предчувствий сам не свой. Вдруг удила стала дыбом и всплыла большая рыба, почему-то с человечьей головой. Я застыл, дрожа в коленях, а она мне: здравствуй, Сеня. Неужели про русалок не слыхал? Я теперь твоя добыча, но хотя бы для приличия ты б не дергал так за леску, нахал. Я ж дитя любви печальный, мать молодва, отец Чапаев. И хотя всю жизнь проплавала в реке, а тебе мечтала Сеня до последнего мгновения, заходясь в своей русалочьей тоске. А речка вдаль бежит, тихо плещется, не Чапаевы повсюду мерещится. Ты, я знаю, разведенный, женской лаской обойденный, да чё ж тебе особенно терять? Будем вместе плавать кролем вдоль по водному раздолью, и в порыве страсти в омуты нырять. Ни налогов, ни зарплаты, ни родни, ни депутатов, и рыбалка, что не снилось никому. Ну и я, конечно, тоже, хоть по пояс, но прихожа, над хвостом, поверь, все тоже полну. А речка вдаль бежит, тихо плещется, мне уж вовсе чертовщина мерещится. Тут пчела впилась мне в ногу, я очнулся на лбу, хватанул стакан, потом еще другой. И удил не русалки, только я в похмелье жалком и с распухшую зудящую ногой. Было это или не было, кто стащил мое удило, суть не в том, а в учении детворе. На охоте и рыбалке, что причудились русалки, никогда не пейте водку на жаре. А вообще в следующий раз поеду вот туда, вот там. Далеко не плыть. Ну да. Аккуратнее, смотри. Все, приехали. Вот она, рыба моей мечты, вот она. Ребята, я здоровенный, здоровенный я. Вот она, рыба моей мечты, вот она.